Рух це життя, і справді його якість далеко не в останню чергу залежить від нашої фізичної активності. Адекватне фізичне навантаження просто необхідне людині, яка хоче бути здоровою і добре виглядати. Процеси обміну, стан легенів, гормональний фон великою мірою залежать від того, наскільки активний спосіб життя ми ведемо. Фізична активність у розумних межах завжди несе користь для організму. Переконує наш эксперт, диетолог, фитнес-инструктор Дарья Сульженко. Процесс формирования человеческого организма таким, как он есть сейчас, он сложился исторически именно за счет того, что человеку постоянно приходилось много двигаться. Именно физическая активность привела человеческий организм в такой вид, как он есть сейчас. Всем известно, что такой общеизвестный факт, что космонавты, которые долгое время находились в космосе в невесомости, по прибытию на Землю, они, их мышцы настолько атрофировали, что они даже разучились ходить и стоять. Вот что происходит с мышцами, когда они не поддаются физическим нагрузкам постоянным, они атрофируются. Поэтому каждому человеку необходимо адекватная для него ежедневная физическая активность. Как физическая активность влияет на человека? Конечно же, она влияет на все органы и системы. В первую очередь на опорно-двигательный аппарат, укрепляя мышцы, укрепляя костную систему и формируется так называемый правильный мышечный корсет, который удерживает внутренние органы. Второе звено, на которое действует физическая активность – это сердечно-сосудистая система, то есть при систематическом занятии спортом укрепляется сердце, легкие, повышается легочный объем, увеличивается сердечный выброс, что благотворно влияет на обменные процессы. То есть, за счет этого кровь с кислородом вовремя наполняет все ткани и органы и клеточки организма. Очень хорошо положительно влияет на гормональную систему. Незаменима физическая активность людям, которые страдают избыточной массой тела. Программа снижения веса подразумевает ежедневные физические нагрузки, без которых снижение веса происходит значительно медленнее. прогулянки, інші види фізичної активності це не тільки струнка фігура і гарний настрій, а ще й відмінний спосіб генерувати енергію для інтелектуальної діяльності, адже мозок це частина нашого тіла, і чим активніше ми живемо, тим вище наша продуктивність у всіх сферах.